Василь Ломаченко найвідкритіший для преси боксер-чемпіон? Він ніколи не приховує фактів і чесно дивиться в вічі підступних об'єктивів. Адже Василь за два роки зміг виграти всі головні змагання планети: чемпіонат Європи, мондіаль і Олімпіаду. Хіба йому боятися програми Спортмаркет, що лізе рукою у кишеню видатним спортовцям? Які гроші для вас були великими у дитинстві? Ну скажу так, я выиграл как-то спор в детстве, мне было, наверное, лет 14-15, и я с мамой поспорил, выиграл 100 гривен, ну, для меня оказалось это большие деньги. Ну это, конечно, сейчас, наверное, не на камеру будет сказано, хотя я же обычный человек, правильно. Я с мамой поспорил, она не верила, что я смогу съесть земля, земляного червя. Я его съел, ну, наверное, 100 гривен для меня большие деньги были тогда. З якого віку у боксерів починаються призові гроші за виграні змагання? Я думаю, що призові гроші починаються вже, мабуть, лет 16 і старше. У мене так і було. Я в 16 перший свій 300 доларів я отримав після чемпіонату Європи кадетського. Я тоді купив собі комп'ютер. А скільки при цьому коштує екіпірування боксера? Профессиональные перчатки стоят, конечно, дорого, они там стоят от 100-150 долларов. Ну, я думаю, что цена боксеров, наверное, будет начинаться сейчас от, ну, наверное, долларов 50, 400 гривен, 450, ну и выше. Я думаю, что не больше, 1200-1300 гривен. Вот Сколько можно заработать на перемогах на Олимпийских играх и на чемпионатах Европы и света? На этих соревнованиях э, ты сразу не получаешь никакие не ни призовые деньги, ты просто тебе вручают медаль, там, какой-то венок, либо букет. Призовые деньги тебе выплачивает страна. То есть, после того, как ты стал э, чемпионом мира, ты получаешь, по-моему, 12 тысяч гривен. Это ежемесячная стипендия, э, которую ты получаешь на протяжении, по-моему, э, года. Если ты выиграешь Олимпийские игры, ты получаешь 15 тысяч гривен на протяжении двух лет, каждый месяц. Там чемпионат Европы, по-моему, 7 или 8 тысяч гривен. А если выиграть все соревнования за один или два сезона? У меня так случилось, когда я в 2008 году выиграл Олимпийские игры. Мне начислили 15 тысяч гривен стипендии. После этого я сразу же выигрываю чемпионат Европы в 2008 году. 7 тысяч гривен. И в 2009 я, выиграю чемпионат мира. Это еще 12 тысяч гривен. Ну, и того мы считаем 15, плюс там 7, пускай будет 22, и плюс 12, 34, правильно? Вот, я должен получать на протяжении там, года там, 34 тысячи гривен. А у нас это так сделали, что так как я стал олимпийским чемпионом, то есть это высшая награда, я получаю только одну стипендию, 15 тысяч гривен. Вы не сказали про разовые выплаты державы за олимпийское золото. Государство нам после Олимпийских игр миллион гривен выплатило. То есть это и нам, и тренерам. То есть миллион гривен тренеру и миллион гривен э, спортсмену. Я не знаю, как это правильно называется, я просто сейчас э, отдал деньги под процент. Но это как бы не банку, а людям. Сейчас э, я хочу построить дом, поэтому сейчас я стараюсь как, как можно меньше тратить денег. Дом хочу построить в родном Белгороде-Устровском. Если вы это деньги, на что сейчас тогда хватает? В принципе хватает на все. Я могу без проблем прийти в магазин и там, для сына купить там, спортивный костюм, кроссовки, не задумываясь о том, что там, через месяца два-три он с них вырастет и они просто останутся лежать. То есть, но я об этом не задумываюсь, значит, значит мне хватает на жизнь. Ну, во-первых, я не могу сказать, что я там, сейчас могу свободно прийти. Там, э в Армании или Дольче Габана и если, там, скупиться на, там, или купить какую-то вещь там, за 5000 долларов или 3000 тысячи долларов, какую-то куртку, там, либо обувь там, за там, тысячу долларов. Я не могу сказать, что я оставляю такие деньги на одежду. Боксеры кажут, что Ломаченко усе життя дарует автівки. Вы, справді их не купляете? Первая машина у меня появилась в 2006 году, когда я выиграл чемпионат мира среди юниоров. Мне подарили любители бокса города Кривого Рога Део Сенс. После этого в 2008 году я выиграл Олимпийские игры, и эти же люди сменили мне автомобиль на Mitsubishi Lancer. Через месяца два-три общество кола, за которое я выступал, подарило мне фонду Accord Coupe 2008 года. Я выиграл чемпионат мира. После этого Федерация бокса Украины подарила э, Mercedes S-класса 221 кузов. Через год или полтора я себе купил сам машину. Э, ну, я сменил там продал те и сменил себе на Mitsubishi Lancer Evolution. Вот сейчас последняя машина, на которой езжу, это Toyota Land Cruiser э, 200 кузов рестайлинговый. Эту машину подарила Федерация бокса Украины после Лондона. Василя Ломаченка журналісти називають хай-тек, людина високих технологій. Чи зможе цей боксер здивувати програму спортмаркет новими технологіями побутових витрат? А отже, що у олімпійського чемпіона у кишенях. Кошельок? А нет кошелька. У мене гроші в кармані и я, навіть з собою не взяв нічого. Ну, смотрите. Хоча, знаєте, вам, по моему повезло, що у мене є з документами, де кредитки лежать. могу, в принципі, показати. ну, не знаю, что сказать. Документы, права, документы на машину, визитки и, ну, кредитки, то есть мегаспорт, скидка. Вареничная 20%. Спортмастер, Adidas. Все, что, чем я пользуюсь, у меня с собой вот в такой маленькой визитнице. А там, деньги наличные я как бы, в кошельке не ношу, ношу в кармане. Я Василий Ломаченко, и это программа «Спортмаркет».